большую свиту, чтобы в Лондоне его короновать. А почему же небольшую свиту? Дабы во многолюдстве не открылись чуть затянувшиеся раны суд. Вдвойне опасно это для страны, где власть главы лишилась неогрепнув. Предупредить я мыслю, мы должны не только что угрозу, тень угрозы. Я надеюсь, что король вас помирил. Я буду верен нашему совету. Равно как я. И я надеюсь, все. Но как бы не окрепшее детство не оказалось скрытую враждой. Большой отряд не возбудил бы толков. Согласен я с милордом Бекингемом. Пошлем за принцем небольшой отряд. Мы посему подумаем, кого отправить в Англию. За мной. Обещание. Душа была дура. Его сделал.